Одеса, 27 мая. Пляж Лозановка, супер. Супер пляж, супер бич. Вот, отдыхаем, загораем. Наслаждаемся всякими парашютистами, планеристами. Вода супер, отвечаю. Приезжайте все в гости. Всяких северных территорий своих. Даже с Москвы приезжайте. Будем рады, из Питера. Только без ракет. Своих хватает. Вот такой вот огромный пляж. Огромный пляж. Супер. Погодка шепчет. А там Одесса на горизонте. Тепло, приятно, пахнет, войны нет. Приезжайте все, белорусы, русские, немцы, американцы. Все ждем на пляжике у нас. Пляжи у нас, видимо, невидимо. И в Одессе, и в Затоке, и в Коблево, и на Бугазе, и в Рибовке, и в Сергеевке. Все побережье у нас шикарных и подпесчаных пляжей. Где чисто, красиво, недорого и приятно. А воздух, эх, жаль, камера не передает эти ароматы свежайшего моря и степи. Но я вам говорю, это воздух очень и очень просто шикарный. Чистое здоровье. На день приедешь, вот можно курить. Ух ты, взлетел. Взял его? Куда он взлетел? Взлетают над волнами.